боком поскачет. Макс, не лади, не я не сейчас Соня блядь, что Соня? Макс, я говорил, навіщо обороняется, не лезь лучше. Да не лезь ты к ней, ты дура. Может, лезть Подожди. ручки, И она обороняется. Да. Так я знаю, я это и хочу с ней. Да. Ярик и глаз. Зачем я, блядь, будет?